762 год. Уйгурская железная конница отбила у мятежного императора Шичиоры восточную столицу Лаян. Уйгуры окончательно подавили восстание Ан-Лушаня, захватившего Китай на 8 лет. Для династии Тан это была огромная победа. Но уйгуры направили свои войска по просьбе династии Тан, которая обещала щедрое вознаграждение. Уйгурская армия выполнила свои обязательства, а династия Тан не спешила выполнять свои и санкционировала высочайшим указом китайского императора грабежи побежденных. 21 октября 762 года принц Юн Лекуа прибыл из Чиньяня в Шанчжоу. В то время уйгурская армия стояла лагерем в въезде Хэбэй на северном берегу реки Хуанхэ. Следуя этикету, Лекуа взял с собой несколько приближенных на встречу с уйгурским каганом Белге Тенгри. Войдя в шатер, Лекуа приветствовал уйгурского кагана, соблюдая равный этикет. Увидев это, каган Белге пришел в ярость и отругал китайского принца. Тот не совершил ритуала баю, поклонения с реверансом, преклонения на колени и удара головой о землю, а затем отход патес. Это был обязательный ритуал перед уйгурским каганом. Лекуа, наследник престола империи Тан, не мог исполнить такой ритуал перед иноземным каганом. Посол Яр Цзиян поспешил выручить своего князя и сказал, что это не соответствует этикету. Но уйгурский генерал Чебе возразил: «Сын неба император Тан и наш каган, побратима, значит, каган приходится принцу дядей. Как же младший, перед старшим, может не исполнить баю?» Яр Цзиян продолжал спорить: «Принц, старший сын императора. Разве может наследник престола Великой Империи Тан исполнять баю и встав на колени перед иноземным каганом?» В этот момент каган Белге потерял терпение. «Если вас нельзя убедить словами, то заставим подчиниться силой». И тогда он на глазах у Лекуа отдал приказ жестоко выпороть сотни ударов Яра Цзияня и высших чиновников из его свита. Все четверо были избиты до масса. После этого уйгурский каган Белге выдворил принца Лекуа из лагеря. Вернувшись в Шанчжоу, наказанные скончались от этих тяжелых ран. Высшие китайские чиновники были забиты до смерти уйгурским каганом на их собственной земле. Для империи Тан, считавшей себя поднебесной, это стало неслыханным унижением. Но они зависели от уйгуров, и принц Лекуа встал на колено, а династия Тан могла только стиснуть зубы, не издав ни звука протеста. Однако этот инцидент оставил в сердце Лекуа огромную психологическую травму, с которой он не мог смириться до конца жизни. Итак, заплатив унизительную цену полной потери достоинства, империя Тан просила уйгурского кагана начать свои военные действия против мятежной армии. Каган Белге снизошел, и для мятежного Шичиоры настал последний час, и на него обрушилась катастрофа, называемая уйгурская железная конница. Уйгурская конница выступила из Шанчжоу. Великая армия мощным потоком двинулась на Лаян. Узнав об этом, Шичиори был потрясен и спешно собрал своих генералов на совет. Первым высказался старый генерал Ашуна Чинцин: «Если танские войска придут одни, мы их легко разобьем. Но если придут уйгуры, то их мощь непреодолима. Нашей армии следует отступить и обороняться за стенами города Хэян, чтобы избежать их натиска». Если бы Шичиори принял это предложение, возможно, он не погиб бы так скоро. Однако Шичиори отчаянно нуждался в большой победе для укрепления своего авторитета, поэтому он решительно отверг мнение Ашуна Чинцина, решив встретиться с уйгурской конницей лицом к лицу в лобовом столкновении. 27 октября уйгурский авангард достиг окрестностей Лаяна, немедленно разделил силы и двинулся на север, захватив важный стратегический пункт Хуайчжоу к северу от Хуанхэ. Затем они продвинулись и расположились у Ханчжоу к северо-западу от Лаяна. Десятки тысяч повстанческих войск уже выстроились там вдоль реки. Армия Тан пошла в ложную атаку с фронта, а уйгурская конница сделала скрытный маневр на фланг повстанцев и нанесла внезапный удар. Повстанцы, застигнутые врасплох, быстро потерпели сокрушительное поражение. Победная классика уйгурской конницы, которая поможет и Чингисхану побеждать. Узнав о поражении на передовой, Шичиори немедленно собрал все свои войска и выдвинулся на подкрепление, выстроившись в боевые порядки в районе храма Джэцюэса к югу от Ханчжоу. Угу Хуайен,
воспользовавшись тем, что их построение еще не завершено, отдал приказ о немедленной атаке. Но поскольку Шичиори лично руководил битвой, боевой дух повстанцев сильно возрос. Танское войско не смогло нарушить строй армии мятежников. Время шло, а в ходе битвы не было прогресса, и сила танской армии истощалась. Враг внезапно начал контратаку, и последствия могли быть невообразимы. В это время ворвалась железная уйгурская конница и обратила повстанцев в бегство. Боевой дух армии мятежников был сломлен. В результате повстанцы терпели поражение за поражением. Когда положение дошло до этой стадии, мятежный император Шичиори мог только смириться с судьбой. Понимая, что ситуация безнадежна, он был вынужден оставить Лаян и с несколькими сотнями легких всадников в панике бежать на восток. Так уйгуры отвоевали всю территорию Хэнана. Для династии Тан это, без сомнения, была огромная победа. Однако для простого народа Хэнана это закончилось кошмаром. Уйгуры направили свои войска на помощь династии Тан по их просьбе и обещанию щедрой оплаты за спасение империи. Но после победы китайцы стали тянуться платой, и уйгурские воины не стали ждать и приступили к грабежу добычи поверженного противника. И тогда многострадальный народ города Лаян стал земным адом, который подставили свои же жадные правители. Уйгуры в Лаяне задержались всего на 3 дня, пока не получили свое вознаграждение. Китайские армии Шафан и Шинцунь, также не получившие вознаграждение, не захотели остаться в накладе и приступили к грабежу. Эта катастрофа была вызвана жадностью китайского двора и молчаливо дозволена. Ведь это был грабеж по императорскому указу. Согласно историческим записам, в этом бедствии число погибших среди простого народа Лаяна исчислялось десятками тысяч. Пожары бушевали много дней, а людей обокрали до нитки. Остатки повстанцев с мятежным императором Шичиори убегала, а уйгурская конница продолжала преследовать повстанцев. Отступающие мятежники действовали по принципу «награбил», значит заработал, и продолжали жечь, убивать и грабить. Видели деньги, грабила, дом, сжигала, женщин, насиловала. Уйгуры прошли Китай насквозь и освободили его. Династия Тан обязалась выплачивать скрытую дань уйгурскому каганату.